Друзья, привет всем, кто изучает русский язык с каналом Русториас. С вами снова Андрей, и сегодня я прочитаю вам короткую зарисовку с впечатлениями иностранного туриста о Стамбуле. Как всегда, не забывайте о возможности включить субтитры YouTube с переводом на английский и другие языки. Итак, поехали! Однажды во время очередной прогулки мы решили перейти через залив Золотой Рог по Галатскому мосту. Направлялись мы к знаменитой Галатской башне и планировали поснимать красивый стамбульский закат. С Галатского моста можно полюбоваться на телебашню, носящую название Кючок-Чалмыджа. Это строение является самым высоким в Стамбуле и выглядит просто фантастически. Тут-то нам и попалось на глаза скопление рыбаков, которых было необычайно много. Мы просто забыли, что главное место для рыбалки в Стамбуле – Галатский мост. Ну, может быть, и не самое главное, но уж самое известное точно. Сюда каждый день приходят сотни местных рыбаков, чтобы постоять с удочкой у ограждения моста и половить рыбу. Нам стало чрезвычайно интересно, что они здесь ловят, и мы стали наблюдать. В России, как правило, рыбу ловят в местах далеких от крупных населенных пунктов. Поэтому я совершенно не ожидал увидеть настоящее паломничество рыбаков прямо в центре огромного города. Рыбаки на Галатском мосту почти символ Стамбула. Кто-то мне потом рассказывал, что там ловят рыбу бедняки, чтобы заработать на продажу. Может быть и так, не знаю. Выглядит это в любом случае очень живописно. Рыбаки буквально сидят друг у друга на шее. Причем хорошие места можно определить сразу по количеству людей на 1 метр моста. Смотришь, человек 7 стоит на отрезке длиной в 5 метров. Значит, там есть рыба. А потом метров 10 нет ни одного человека. Значит, там рыбы нет. Те, кто живут поближе, приходят на рыбалку пешком, а из более отдаленных районов приезжают на транспорте, чаще всего двухколесном. Поставить машину на мосту негде, поэтому ездят в основном на мотороллерах или небольших мотоциклах. Их оставляют прямо здесь же, на пешеходной части моста. Вокруг моста тоже все занято. Если кому не хватило места на мосту, они стоят здесь же, рядом на набережной. Для удобства приносят себе маленькие стульчики. Как и в России, в Турции рыбаки в основном мужчины, хотя иногда можно увидеть и представительниц прекрасного пола, ловящих рыбу с нескрываемым азартом. Примечательно, что многие ловят рыбу на пустой крючок, не насаживая на него совершенно никакой наживки. Я сам пользовался таким методом,
когда жил на Черноморском побережье. При ловле ставриды использовать крючки с наживкой иногда просто бессмысленно. Это совершенно не влияет на количество улова. Первой рыбой, которую поймал при нас один из рыбаков, оказалась кефаль. Я не особый специалист в видах рыб, но кефаль я узнал. Первой моей мыслью было то, что это единственный вид, который здесь обитает. Но скоро выяснилось, что это совершенно не так. Были еще какие-то маленькие рыбки, но их названий я не знаю. Проведя несколько часов на мосту, обменявшись всеми последними новостями и замерзнув, рыбаки собирают свой улов в пакет и уезжают. Пойманную рыбу иногда продают по сходной цене в местные рыбные ресторанчики, которых в окрестностях Галатского моста огромное количество. Ну а самые мелкие рыбешки достаются стамбульским кошкам, которые всегда рады помочь рыбакам. Друзья, если среди вас есть настоящие рыбаки, расскажите, пожалуйста, действительно ли можно поймать рыбу на пустой крючок? Или наш сегодняшний герой немного преувеличивает? А у меня на сегодня все. Буду рад вашим комментариям, лайкам, подпискам. До встречи в следующем выпуске. Огромной вам удачи и пока!